поздравляю вас с победой, 12 победой победы нашей команды. Это очень серьезное достижение. Но показалось со стороны, что настрой на эту игру по сравнению с предыдущими играми был неизмеримо выше. Так ли это на самом деле? Естественно, на будильник, на команду чемпион, на команду представителей нашей страны в Евролиге настраиваются все команды без исключения с особым настроем. Честно, то даже не нужно было особо перед игрой мотивировать ребят, что-то им говорить, объяснять. Поэтому действительно мотивация была на самом уровне. Что было самое тяжелое прежде всего в концовке встречи, когда будильник, казалось бы, защитил свою игру, начался картинство отставание? В какой момент, на ваш взгляд, стал решающим перелом что решающим было продолжать верить в свои силы и быть уверены в том, что мы можем обыгрывать будивельник, и можем обыграть его и можем сделать это сегодня. Потому что мы смотрели некоторые игры, и некоторые команды играют где-то всю игру практически равных с будивельниками, я имею в виду, ничего в конце где-то, может быть, не верили до конца в свои силы, что могут будивельника обыграть И за счет опыта, естественно, будильник очень команды собраны высококлассные мастера и за счет опыта они могли вытащить такую концовку даже когда у нас было плюс 13 все смотрим баскетбол все видим что плюс 13 это еще не победа даже за 3-4 за минуты и у команд более высокого класса отыгрывались отыгрывался гандикап в такой в 13-14 очков с этим матчем команда начала серию, в серию. Вновь в серию. Мы говорим о поединках с очень сильными соперниками, которые, в общем-то, перед началом сезона, ну да. да, и, собственно, сейчас в том числе говорит чемпионатах. На ваш взгляд, сегодняшняя победа и тот факт, что команда продолжает идти без поражений в длительное время. Как он скажется на состоянии команды, на настрое команды на ближайшие игры? Вы знаете, действительно было определенное опасение у нас у тренеров перед началом этой игры, как мы подойдем к играм именно с топовыми нашими командами, потому что да, мы выигрывали предыдущие игры, но порой показывали очень невыразительную игру. Напрягались иногда недостаточно, и некоторые игры выигрывали даже, может быть, где-то за счет везения и за счет исключительно опыта. Очень приятно, что сегодня мы играли с противником и выиграть. И победа свидетельствует, наверное, о том, что мы можем играть на равных практически с, практически с любой абсолютно командой нашего человека. мы Можем играть на равных и выигрывать. Есть ли вопросы? Да, как готовились, составляли план на игру? могли выйти как бы другие игроки? Было да, было несколько вариантов. Разбирали любой будильник, бы он составе не было. Единственное, что вот э, то, что не было сегодня у э, или э, я не знаю, травмирован парень, наверное, пожелаем ему скорейшего выздоровления к матчам Евролиги и Еврокубка, э, но в должной мире мы не смогли воспользоваться все равно нашим преимуществом под кольцом в отсутствии Анисимова. Вы знаете, Лавринович э, настолько хороший, настолько опытный игрок, что порой иногда он даже перекрывал один всю зону, и мы двумя большими не могли особо ничего сделать. Все-таки пласт с Лавриновича под скольцом сегодня очень серьезно сказывался. Спасибо, что нет вопросов. Александр, поздравляем вас с победой. Желаем удачи.